пациенту. Иногда жизнь дает по голове кирпичом. Не теряйте веры. Я убежден, что единственное, что заставило меня идти вперед, это любовь к своей работе. Нужно найти то, что вы любите. К работе это относится в той же степени, что и к личной жизни. Работа занимает большое место в жизни, так что единственный способ быть по-настоящему довольным жизнью — это делать хорошую работу. А единственный способ делать хорошую работу — это любить то, что делаешь. Если вы еще не нашли свое любимое дело, продолжайте искать. Не успокаивайтесь. Как со всеми сердечными делами, когда найдете, поймете. И как любые настоящие отношения, эти отношения с годами будут только улучшаться. Так что ищите. Не успокаивайтесь.